такое? Растихался и стихает, и тихает. Что такое? С вчерашнего дня. Тихо да тихо. Тихо да тихо. Да, Лёлик? Лёли. Правильно, надо закрываться. Вот так помыться надо. Вот так, вот так. Оказывается, кошки тоже гриппоид. Это что это такое? Ой, господи. Ой. Давай выздоравливай, Лёля. Сейчас надо батарейку, что ли, поставить поближе.